программа. Нам нужно будет сейчас много наметить, правильно построить, но на самом деле само рисование будет очень интересно. Что я делаю в первую очередь? Давайте посмотрим. Для тех, кто у нас сегодня в первый раз, я сначала вам этап показываю, вы его внимательно смотрите, только после этого рисуете. Итак, смотрите, я намечаю середину листа. По вертикали делю его наполовину. Это можно сделать карандашиком, да, посмотрите, я его приложила, сверху наметила, проверила, подложила справа, слева, смотрю, ага, попадаю, в общем-то, неплохо. Проверяем еще раз, раз, два, вот ровненько карандашик вписывается, и ставлю засечку снизу точно такую же, и провожу вертикальную линию. Нам важно сейчас сделать себе ровную вертикальную линию по центру листа, чтобы наш красивый камин, мы сегодня рисуем камин, я надеюсь, вы видели, чтобы наш красивый камин находился ровно в центре всей нашей истории, да, всей нашей истории. Итак, теперь я намечаю квадрат. Смотрите внимательно. Влево и вправо относительно этой центральной линии я откладываю одинаковое пространство. Вы пока смотрите, вы пока не рисуете. Видите, у меня слева и справа от камина остается одинаково промежуток до края листа. Намечаю такой квадратик. Важно, чтобы снизу место осталось меньше, чем сверху. У нас на камине будет еще лежать, как это называется, будет еще лежать мишура, будут там свечи, нам еще нужно туда поместить надпись, поэтому сильно высоко этот квадрат не поднимайте. Посмотрите, здесь место меньше, здесь больше. Можете даже еще чуть ниже опустить, хуже не будет. Внутри квадрата я тоже рисую как бы квадратик. Единственное, на что нужно обратить внимание, то, что у нас по... Так. Сейчас. Вот так. Квадратик. Все, внутри квадрата еще квадратик. Сверху можно оставить промежуток чуть-чуть побольше, чем снизу. Видите? Вот на это нужно обратить внимание. Здесь он худенький, а здесь он более широкий промежуточек. Чуть-чуть. Ну, то есть где-то уже будет не совсем ровный квадрат. То есть не прям уж ровно выстраивайте квадрат в квадрате. Здесь чуть побольше промежуток, здесь чуть поменьше. Так будет хорошо смотреться. Дальше над большим квадратом мы будем сейчас намечать, как это правильно в камине называется, полочку такую. И посмотрите, я наметила от уголков под наклоном, расширяя, две полосочки. И соединяю, да, то есть вот у нас уже получилась полочка. Для того, чтобы это была объемная полочка, нам нужно создать толщину, поэтому я прорисовываю полосочку такую двойную. Видите, у меня тут двойная полосочка. И сделаем эту полочку такой ступенчатой. Еще по центру прорисовываю такую двойную полосочку. Итого у нас получилась ступенька. А можете тебя попросить лист, и вот вчера был маркер у меня тут. То есть у нас идет сначала просто расширение, да, которое заканчивается полосочкой. По центру мы тоже прорисовываем полосочку. И в итоге у нас получается раз, два, такая трапециевидная. Сейчас я вам нарисую покрупнее, чтобы чуть что не было вопросов. Ага. Так. Так, так. Так. Вот. Смотрите, видите? Такой, ступеньки такие. Полосочка, только у меня она, естественно, там уже в уроке. Полосочка, потом сужение, потом снова такая ступенька, полосочка, снова сужение. И вот наш квадрат. То есть у квадрата вся эта ступенька уже, сверху на полочке шире. Вот. Чтобы никаких вопросиков не возникало, как это сделать. Хорошо. Наметили, надеюсь, эту ступеньку. Все смотрится хорошо. И сейчас прорисуем внутренность камина. Посмотрите внимательно, что я делаю. Внутри нашего внутреннего квадрата, да, ну вы понимаете, внутри маленького, точно так же, как мы делали снаружи на расширение, мы сейчас делаем внутри на сужение. То есть мы с вами, по сути, создаем объем, перспективу на плоском листе. Мы вот так вот в уголочке приводим такие диагональные линии и соединяем их там сзади ровной горизонтальной. Кстати, очень важный момент. Все горизонтальные и вертикальные линии должны быть ровные. Не заваливайте никуда ничего, иначе будет ваш камин плавать и падать.
И посмотрите, прорисовываю внутренние стенки камина, как будто бы, видите? То есть внутри маленького квадрата я прорисовала диагональные вот эти уголочки на сужение, и там внутри их соединила, эти линии, у меня там как будто бы прорисовывается еще один квадратик. Но я его не дорисовываю сверху, нам это не обязательно, а получается вот такая внутренняя стеночка. То есть у нас уже получается углубление внутрь. Видите, сверху чуть активнее делаю, здесь шире вот эта полоска основания, а здесь уже. Внизу уже, а вот здесь более широкая, и смотрится хорошо. Давайте единичку, это будет значить, что вы построили сам камин, и мы будем с вами прорисовывать остальные уже элементы. Давайте продолжать. Нам теперь нужно прорисовать уже внутри огонь и бревнышки. Смотрите, как я делаю бревнышки. Еще раз, внимательно. По бревнышкам. У нас их будет 3. Ровно по центру я намечаю такой полукружочек маленький, такую петелечку, и от нее рисую трапецию. Смотрите, сверху узкую, ближе к нам широкую. И по сути каждое другое бревнышко я делаю точно так же, только оно у меня будет смотреть в бок. Видите, такими полосочками. И сразу же намечаю себе общую форму огонька. То есть я его не прорисовываю, нам в карандаше его нет смысла прорисовывать, просто общую массу, насколько он там широкий, высокий, будет потом смотреться. Округлый, видите, он внизу округлый, сверху более такой конусовидный. То есть давайте еще раз по бревнышкам. Вот бревнышко у нас центральное выглядит вот так. Вот так. Оп, оп, оп. Вот это сразу бревнышко в перспективе. Я сейчас не буду вдаваться в подробности, почему в перспективе выглядит именно так. Я об этом рассказываю на курсах, на уроках, на уроках по перспективе и вообще в каждом уроке, где мы какую-то перспективу строим. Сейчас просто поверьте мне на слово. Вот так вот. И те, которые смотрят в бок, они у нас будут выглядеть вот так. Тоже у нас вот такая вот кочка, назовем ее так, и вот сюда у нас идет хоп, хоп, ну и тут уже будет вот второе бревнышко, видите, вот они так будут выглядеть, хоп, вот так. То есть это у нас дерево, брусочки дерева, раз, два, вот, и вот у нас получаются такие деревянные поленца. Сам огонек, я думаю, все понятно по огоньку, снизу округлый, сверху сужается как конус. Отлично. И давайте сразу наметим, где у нас будут подарки. Да? Они у нас будут стоять в нижнем правом углу. Я специально намечаю себе сразу вот, как бы перекрываю уголок камина. Это очень важно, тогда у вас будет плановость. Если вы подарки поставите на одну линию где-то сбоку или ровно внизу под камином, это будет смотреться неестественно. Наоборот, мы слегка перекрываем подарком камин, и тогда у нас будет ощущение, что камин стоит на заднем плане, а подарки на переднем. Посмотрите внимательно, как я это дело рисую. Можно себе сразу наметить какой-то такой квадратик-кубик и из него выпиливать. Я решила упростить и сразу рисовать крышечку. Это у нас такая полосочка, посмотрите внимательно. Просто ровная горизонтальная полосочка, ленточка такая. Справа от нее в бок уходит такая же полосочка, только она задирается немножко вверх, и она очень коротенькая. Посмотрите внимательно, совсем коротенькая. И сверху мы как будто бы видим плоскость. То есть мы с вами сейчас нарисовали такой в перспективе параллелограмм, как это правильно называется. Вот. Наметили такой как бы кубичек. И вниз ставим просто 2 длинные полосочки. Раз, два. Это у нас одна грань. Вторая грань у нас будет очень узенькая. Посмотрите. Вот это у нас уже получается коробка подарка. Начали мы с вами с крышечки, закончили мы с вами этими самыми стенками подарка. Давайте второй покажу еще раз. Опять-таки полосочка, крышечки. Смотрите, раз, два, полосочка. Потом в бок я увожу. Сейчас. Полосочка, крышечки. Потом в бок я увожу, вот так задираю, смотрите, раз, два. И она у меня коротенькая. Оп. Вот такая. Видите? Такой, как кирпичик.
А здесь сверху тоже дорисовываю. У меня тут гнется, конечно, все. Дорисовываю. И тут опять-таки под наклоном, потому что вот это и вот это параллельно друг дружку. Тут тоже под наклоном. То есть у нас получается такой кирпичик. Вот такой кирпичик. Снизу под кирпичиком рисуем 3 линии. 1, 2, 3. Ой. Вроде бы все, подтвердила. Ну и все. И тем самым у нас получилась уже коробка для подарка. Угу. Соответственно, со второй коробкой я сделаю то же самое. Крышечку и вниз прорисовываю форму коробки. Только коробочка это будет маленькая. Если первая у нас высокая была, то вторая будет совсем крохотная. Посмотрите, такая узенькая. И обращаю ваше внимание, где низ коробочек. Посмотрите, вот низ камина, низ коробки первой, низ коробки второй. Видите, они тоже ступеньками такими идут. Это очень важно. Низ камина, коробки, второй коробки. Чтобы они были не в одну линию. Будет ощущение тогда пространства. Угу. И сразу давайте по центру этих коробок наметим ленточки и наметим бантики. Получается, на этих узеньких штучках, которые поверхности наших коробок, я намечаю там бугорочек и такой просто 2 петельки слева-справа. И там, и там. 1 петелька, 2 петелька. И ленточки на самих коробках. Просто по центру полосочки. Все, жду от вас двоечек. Это будет значить, что вы закончили подарочки. Они у вас готовы. Бревнышки, огонь, подарочки. С бантиками. Еще раз напоминаю, низ камина, низ первого подарка, низ второго подарка. Здесь у меня тоже, смотрите, камин заканчивается, подарок выпирает. Это важно, чтобы не заканчивалась линия в линию. Это будет смотреться странно. Вижу двоечки. Давайте, вот так вот выглядит крупнобревна. Вот так подарочек. Кто-то пишет, у меня не получается огонь. Смотрите, мы огонь еще не рисовали. Здесь просто вот такую вот каплю. Нарисуйте просто каплю. Каплю. Широкая внизу, узкая сверху. Форма капли. Катерина, тяжко линии вести, после работы руки трясутся. Катерина, кем вы работаете? Так перенервничали или что случилось? Я вот сегодня пока доехала, у нас такие пробки по городу. У всех сегодня уже какое-то предпраздничное, видимо, настроение. Еле-еле доехала, так тоже вся такая на взводе. Вот такая пришла. Водички попила, вроде попустила. Спрашивают, а сбоку ленты нет? Ну, я не прорисовывала, не обязательно. Хотите, прорисовывайте, но это будет так мелко и уже так детально, что, мне кажется, не обязательно. Ну, хотите, прорисовывайте. Сейчас посмотрю, как в итоговом варианте получилось. Не помню. Да, только с этой стороны ленточку. Пишут, что это параллелепипед. Ну, видимо, прямоугольник, который виден со всех сторон, да, это, ну, с 3 граней, это параллелепипед. Я уже не очень хорошо помню, но я верю, что вы мне правильно подсказываете. Жду двоечки. Двоечки. В скетче всегда используют линер. На самом деле не всегда, но он нам очень упрощает задачу, потому что благодаря линеру мы быстро создаем контуры, объемы, четко прорисовываем формы. Без линера в акварели придется делать все максимально досконально, прорисовывать детали, и это уже будет скорее не скетч, а иллюстрация. То есть мы потратим больше времени, и прорисовывать нужно будет более детально. Поэтому линер, да, для скетчинга это прям нужная штучка. Угу. Хорошо, вижу. Еще пару двоечек и будем продолжать. Двоечки вижу.
Хорошо. Ну, отлично. Хорошо. Погнали. Итак, теперь мы с вами сверху наметим 2 свечки. Посмотрите, это обычные такие прямоугольнички, просто со скругленной верхушечкой, слегка скругленная верхушка, чтобы, ну, свечки смотрелись натуральнее, да. И посмотрите внимательно, как я рисую по нашему красивому камину зеленую мишуру. Да, просто вот так вот общей массой, такими корявыми штришками, как кардиограммкой такой неровной, прорисовываю. Очень важный момент. Слева мишура висит длиннее, справа короче. Почему? Потому что нам нужно уравновесить композицию. Если мы оставим голый камин с подарками внизу, у нас слева слишком пусто. Поэтому мы здесь добавляем с вами свечи и немножечко мишуры. И слева мишура висит длиннее. Тем самым у нас получается закомпоновано хорошо. Здесь подарки, здесь декор. То есть по форме нашего округла, по форме нашего камина я прорисовываю мишуру, посмотрите, просто вот такими зигзагами. И прорисовываю 2 свечки, да, чтобы у нас точно были свечки. И сразу же вешаю веревочку, на которой будут сидеть носки. Смотрите, веревочка у меня начинается левее свечей, заканчивается практически в центре, ну вот ровненько на нашей центральной линии. И давайте внимательно посмотрим, там прорисуйте мишуру со свечками, цифры я от вас никакие не жду. И давайте с вами прорисуем носки. Вы внимательно посмотрите, я сначала покажу, а потом уже будете рисовать у себя. Мишура, свечи, веревочка. Мишура, свечи, веревочка. Угу. Мишура, свечи, веревочка. Мишура кардиограммой, слева длиннее, справа короче, 2 свечи, одна побольше, другая поменьше, и посмотрите, они стоят не прямо с краю, да, так все-таки чуть-чуть отодвинуты от края, обычный прямоугольник и сверху со скругленным контуром. И теперь на эту веревочку я сажаю носки. Так. Для начала первый носок я намечаю, посмотрите, такую эллипс. Вы помните, как мы шапку у коровы в первый день рисовали? Это точно так же белый вот этот мех, а потом вниз опускаю такой бумеранг, по сути. Посмотрите, похоже на бумеранг. Немножко такой угловатая форма, естественно, заканчивающаяся округло, чтобы у нас было похоже на носочек. Ну, то есть прям четко углом не рисуем, конечно, у нас пяточка должна быть округлая. И он такой коротенький, это такой носок Санта-Клауса, да, гольфик, сапожочек. А вот следующий у нас будет такой более длинненький, посмотрите, тоже вешаю и прячу его чуть-чуть за наш первый носочек. Он такой более худенький, длинненький, такой более вытянутый у меня получился носочек. На свечках дорисовываю огонек. И как будто бы подтекшие эти самые воск, подтекший воск. Просто такими капельками вниз прорисовала. Наметила, общую массу наметила. Вот так. Угу. Еще по носочкам чуть-чуть более детально. Давайте посмотрим форму. Видите, такой первый, он прям такой как валеночек, смешной формы, такой округлый, пяточка округлая, носок округлый. Получается такой смешной, как валеночек носочек. А вот второй, он такой длинный гольфик, вытянутый. Угу. У основания второго гольфика я рисую петельку. Здесь у нас такой большой эллипс, это мех, а здесь маленький эллипс, это петелечка. Ну, то есть это, по сути, внутренность носка, да, вот куда мы спрячем конфеты, подарки и так далее. Сразу намечаю себе, что это будет формат меха такого забавного. Какие-то фонарики можно на этой ниточке нарисовать, чтобы она не пустая была. И сразу мы с вами будем сейчас намечать надпись. Давайте вот закомпонуем 2 полосочки, и все. И я вас буду ждать, чтобы вы нарисовали носочки. Сейчас мне нужны от вас свечи.
мишура и веревочка с двумя носками. Один носочек такой компактный, с белым мехом, красный наш носочек, похож на валенок, второй более длинный, вытянутый, как гольфик. И я вас жду. Троечки, да? Да. Ох, полетели тройки. Молодцы. Летят троечки, здорово. Над огнем небезопасно, но оно ж не над огнем, в общем-то, огонь-то в камине, внутри камина, а носочки висят вне камина, поэтому такая классика. Мгм. Хорошо. Так, со мной рисует дочка, это здорово, вообще рисуйте все вместе. Кто-то пишет, я влюблена в это. Здорово. Рисуйте, рисуйте, дорисовывайте, пишите троечки, когда будет готов этап свечей, мишуры, носков. Ребят, кто спрашивает, как разыграем 3 iPad, расскажем в конце. Если коротко, iPad разыграем среди участников клуба «Всем арт». Угу. Про клуб «Всем арт» тоже расскажу. Особенно тем, кто сегодня новенький, будет точно интересно. Да. Кто-то спрашивает, можно не писать надпись? Можно, да, без проблем. Хорошо. Еще пару троек и будем продолжать. Кто-то уже сбрасывает свои наброски. Даша Дышникова сбросила. Молодец. Ребят, всем привет, кто недавно присоединился. Даже если не успели на начало, оставайтесь до конца, узнайте бонусную цифру. Ну и просто пообщаемся, узнаете много интересного, полезного. Увидела комментарий, что можно ли на экран вместо акварели референс. Смотрите, здесь как такового референса нет. В этих уроках практически все, что мы рисуем, это из головы, это сборная солянка из каких-то красивых картинок из интернета. Я посмотрела там одну, другую, третью, там посмотрела, мне понравился камин, тут посмотрела, мне понравился огонь, а здесь увидела классные, например, носки. Ну, то есть я собрала солянку. И здесь как такового референса одного нету. Но в уроках наших курсов у нас, конечно же, мы рисуем по референсу. Он большой, прикреплен в правом верхнем углу в каждом уроке. Всегда у меня, пока мы строим, есть распечатка референс, по которому я вам все показываю. То есть там, конечно, такое не из моей головы, не из моего воображения рисуем, а по четким картинкам, по четким инструкциям. То есть если вы боитесь, что, например, в курсе будет также, там, например, непонятно, к чему мы придем в итоге, да, рисования, то нет, все будет очень четко, понятно и хорошо видно. Хорошо, продолжаем с вами дальше рисовать. И сейчас наметим с вами надпись, да? Сразу посмотрите, это будет две строчки. Одна строчка широкая у нас будет начинаться от камина и заканчиваться примерно камином. Нижняя строчка у нас будет чуть короче, во-первых, там слово короче. Во-вторых, у нас тут свечи. Счастливого Рождества мы с вами напишем. И сначала я так прикидываю приблизительно буковки карандашиком, смотрю, где у меня что помещается, где что не влазит. Вот я увидела, что у меня не влазит конец слова Рождества, поэтому двигаю. И вы тоже не ленитесь, если чувствуете, что у вас где-то что-то упирается в край листа, некрасиво компонуется, обязательно перепишите в карандаше надпись, потому что в открытках от текста очень многое зависит. Вот, подвинула немножко, стало лучше, смотрится. Вот. Вот, я дописала надпись, тут небольшой технический косяк, ну вот, в общем, вы можете сейчас посмотреть на саму надпись, как она получилась, да, видите, начинается в районе камина, заканчивается в районе камина. Можно даже чуть левее ее начать, будет даже лучше, наверное. Вот, ну, а так, в целом, такой достаточно классический, просто красивый почерк, без каких-либо вензелей, без каких-либо сложностей. Вспомним немножко
какие-то школьные прописи и сделаем там буковки Т с такими хвостиками. Возможно, вы так и пишете, возможно, вам даже и не трудно будет это все прописать. Мне чуть труднее, у меня немножко другой почерк, у меня такой больше печатный. Поэтому для меня такой почерк — это уже каллиграфия и шрифты, и леттеринг. Прописывайте надпись, ставите четверки, и мы... Ой, да? Нет? Что? Пятерки? Нет, только что ставить тройку. Значит, четверочки. Это будет значить, что ваша надпись готова. И нам с вами останется только разделить наш камин на камешки. Тут, я думаю, мы с вами справимся быстро. Может, давайте сразу камешки покажу. Ну ладно, уже ждем четверки по надписи. И тогда уже будут камешки. Угу. Так. Бегут четверочки, молодцы. С надписью быстро справились. До уроков с вами даже не знала, не успела я прочитать еще, но, наверное, может, о скетчинге, предположим. Кто-то пишет: я рисую с мамой и бабушкой, 3 поколения вместе с вами. Спасибо вам за это. Супер, супер, это очень тепло звучит, это очень уютно. Можно ли внизу надпись? Ну, вы смотрите по композиции. Если у вас сверху останется много пустого места, а снизу надпись еле влезет, то лучше вообще без надписи. А если у вас сверху много, ну, короче, логично будет, тогда да. Замечательный комментарий от нашей ученицы Татьяны Кадыгровой. Ага. Анечка, вы прекрасный педагог и талантливый человек. С вами все легко, я наслаждаюсь акварелью, хотя раньше ею не рисовала. Может, вы еще сделаете курс по акрилу? Я сегодня пробовала свои открытки. Машинку красную тоже. Все супер. Класс, здорово. На самом деле акрил в планах. Я уверена, что совсем скоро мы займемся и новыми направлениями тоже. Мы все их хотим начать, и каждый раз что-то придумываем новое в скетчинге. Каждый раз что-то получается новое в скетчинге, мы все откладываем. У нас тут на примете, ну, точнее, уже наполовину снят еще один классный акварельный курс. Сначала будет наверняка он, а уже там, глядишь, действительно до акрила. Я люблю акрил тоже всей душой, может, не так сильно, как акварель, но тоже акрил замечательный материал, им очень удобно работать, и в домашних условиях тоже, так что класс, буду показывать вам такое. Если интересно, я с удовольствием. Я медик, ничего не говорите про почерк. Любовь, это очень смешно, да, действительно. Мне кажется, медиков прям учат так писать, чтобы никто ничего не понял, что они написали. Зелье, рецепт. Еще пару четверочек и будем продолжать. Мы с вами сейчас разделим камин на камешки. На самом деле все просто. У нас сама форма вот лицевой части камина есть. Я просто делю на квадратики со скругленными краями. Что здесь важно учитывать? Чтобы квадратики эти были разные. Посмотрите, какой-то более кругленький, какой-то более треугольный, какой-то более квадратный, какой-то маленький, узенький, широкий, высокий. То есть посмотрите, чтобы вы сейчас не разделили на 50 одинаковых квадратов, да, это будет смотреться плохо, откровенно плохо. Это должна быть каменная кладка. Камни бесформенные, какие-то такие, просто из булыжников сложена структура. По бокам это одна линия, внизу тоже это одна линия камней, а вот в верхней части у меня, например, получится двойная линия камней. Но тут вы смотрите сами, как у вас будет получаться. Смотрите, я сейчас быстренько дорисую у себя, вы увидите и тоже у себя рисуйте. Вот я там внизу даже добавила по пару камешков, чтобы у меня кое-где было по 2 камня. Видите, это просто округлые вот такие вот смешные каменюки, которые лежат даже не друг на друге, а как кирпичики. 2 тут, 1 между ними, тогда будет хорошо смотреться. Видите, 2, внизу сначала ряд прорисуйте, а потом в промежутках прорисовывайте по камешку. Вот так. Вот так будет смотреться хорошо. Такой натуральный камин из камня. Ну, я на самом деле не очень часто много каминов в своей жизни видела. Вот. Но я думаю, что примерно смысл понятен. Вот. И все. Собственно, после этого мы можем с вами обводить
линером. Все, прорисовывайте камешки, ставьте пятерочки, это будет значить, что ваш камин готов, и мы будем обводить все линером. Все построили, молодцы. Мне кажется, относительно не сложно, не страшно. Квадрат, внутри квадрат, глядишь, уже камин. Как видите, все можно построить из простых геометрических форм, трапеций, полукружочков, каких-то параллелепипедов, параллелограммов. Чем параллелепипед отличается от параллелограмма? Я боюсь ошибиться. Параллелепипед, параллелограмм. Ладно. Кто-нибудь наверняка нам сейчас подскажет, потому что у нас тут, я думаю, есть школьники. Василиса спрашивает, если я нарисовала 2 картины, то я могу выиграть iPad? Василиса, если вы станете участником клуба «Всем Арт», в конце мы про него расскажем, когда вы сможете выиграть iPad. iPad будем разыгрывать среди участников нашего клуба клуба «Всем Арт». Меня все-таки видно. Елена Мушеева. Аннушка, я рисую с вами 1 год, мне 61. Я вам очень благодарна. Прикормила внуков, они теперь тоже рисуют. Класс! У меня жизнь разделилась на до и после рисования. Сегодня первый раз мой рисунок машинка попал в вашу ленту. Я на 7-м небе. Привет вам из Израиля и спасибо вам за ваш труд, Елена. Очень приятно, Елена, мне очень приятно это слышать. И я очень хочу, чтобы множество людей открыло для себя этот мир рисования чуточку раньше, да, чуточку раньше, и успела получить от этого удовольствие еще больше, уже сейчас. Поэтому вы большая молодец, и здорово, что приобщаете семью, внуков. Это здорово. Тоже, когда рисуют поколения разные вместе, это прекрасно. Ребят, ждем от вас пятерочки, кто закончил этот этап. Вопрос, можно ли без камушков? Можно. Просто тогда у вас будет такой ровненький, облицованный камин. Нашлись ребята, кто сильны в геометрии и математике. Параллелограмм — это плоскость, а параллелепипед — объем. То есть, а прямоугольник тоже плоскость? Да. Хорошо, тогда в чем разница между прямоугольником и параллелепипедом, да? Нет, параллелограммом. Куб — это параллелепипед. Параллелограммом тогда. Прямоугольником и параллелограммом. Вопрос. Короче, чувство надо гуглить. Математика была давно и... Причем самое интересное, что именно в школе алгебру я вообще не понимала, а вот геометрия мне давалась просто с лету. Я так хорошо видела эти все фигуры в объеме, так понимала, что там, какая биссектриса куда что делит, а вот, конечно, с алгеброй все было плохо. Это разновидность параллелограмма пишут. Вообще ни разу не стало легче. Так, как камни получились круглыми? Я их изначально и рисовала такими округлыми. То есть это, по сути, квадратики и треугольнички со скругленными краями, уголками. То есть я изначально рисую не вот так, каждый камешек, не вот так, да, а вот так. Вот так. И получается камень вместо квадрата. Ой, мазюкнулась. Раньше я вообще вся в акварели домой приходила. Сейчас как-то почище себе веду. Ну что, пятерочки, еще пятерочки. Это будет значить, что мы все построили, и нам надо обводить. Ура! Получилось, как долго мучилась не успела увидеть с чем-то мучились, но здорово, что получилось. Это самое главное. Ребята, ох, как же нравится. Здорово. Кто спрашивает про бонусные цифры, в конце все расскажет. Летят пятерочки, молодцы. Супер-пупер класс. Так. А я сейчас у камина сижу. Ничего себе, прям завидки берут. Я тоже так хочу. Я, конечно, тут тоже неплохо греюсь. У меня тут 2 софтбокса на меня светят. Но, конечно, возле камина, наверное, намного интереснее. Мы теперь с мужем на большом телевизоре включаем себе камин. Ну, как бы телек не смотрим, экран большой. Мы включаем там потрескивание, вот этот огонь горит. Так уютно сразу дома становится. Так, хорошо, вижу пятерочки. Давайте с вами продолжать. Сейчас я возьму линер
И по сути обведу все то, что мы уже с вами нарисовали. Ничего нового я пока добавлять не буду. Давайте я быстренько покажу. Вы сначала быстренько посмотрите, а потом только будете обводить. Ступенечки на нашей полке прорисовываю. Очень важный момент. Потом прорисовываю носки, а не камни, да? Понимаете почему? Носки перед камнями. Носочки. По белому меху сразу делаю вот эти вот зазубринки, чтобы было понятно, что это такая мохнатая фактура. Носочек прорисовываю один, второй. У второго гольфика сразу можем сделать полосочки, ну, чтобы тоже какой-то был узорчик. У первого валенка я пяточку пришила, посмотрите, как смешно выглядит. Вот. На веревочке какие-то шарики, какие-то фонарики можно наметить, ну, чтобы было понятно, что это какой-то узорчик. Дальше уже начинаю прорисовывать сам камин. Обвожу все камни. Достаточно муторно однообразно, но зато получается потом красиво. Так что рисуйте аккуратненько каждый камешек, не спеша. Так, сейчас я быстренько дорисую камешки. Вот, дорисовали камешки. Хорошо, ну с камешками, я думаю, все понятно. Сверху сразу, давайте покажу, свечи тоже просто по контуру. Как вот нарисовали в карандаше, так и обводим. Помните, да, внутри свечи мы сделали такие смешные подтеки, как будто бы течет воск. И огонечек. Внутри фитилек и такой огонечек просто как капелька. И дальше я прорисовываю нашу мохнатую вот эту мишуру. Здесь тоже как елку рисовали уже много раз, главное именно мохнатенько, да, вот, чтобы было понятно, что она вся такая остро-игольчатая. Мы ее точно так же будем потом и в акварели красить. Я по ней сразу разбрасываю парочку красных шариков, потом будут красными шариками, да, чтобы было понятно, что это какая-то такая красивая новогодняя праздничная мишура. Посмотрите, кардиограммка, такие у меня штришки, кардиограммка, такие мелкие иголочки прорисовываю мохнатости, чтобы было понятно, что это мишура. Вот. Наметили, здорово. Вот так. Такая получается забавная мишура. Точно так же повторяю, снизу камни прорисовываю, тут ничего нового по камням. По подарочкам. Думаю, что здесь тоже все понятно. Мы прорисовываем те грани, которые уже наметили. Намечаем, да, саму форму наших коробок. Хоп-хоп. И посмотрите внимательно на бантики. Посмотрите сейчас внимательно на бантики. Я прорисовываю бугорочек, такой маленький, да, это узелок, бугорочек. А дальше с правой стороны у меня просто такая летая форма бантика, просто такая петелька большая. А с левой стороны у меня петелька будет объемная. Я сначала прорисовываю вот такую петельку внутри, а потом к ней подрисовываю еще такую форму самого бантика, да, то есть, видите, она двойная получается. Мы видим и внутреннюю часть, и наружную. Сейчас покажу еще раз более крупно. Смотрите внимательно, чтобы не возникало вопросов. Бантик – это бугорок, да, из которого с этой стороны выходит просто какая-то форма красивая, а с этой стороны у нас сначала вот такая петелька, а потом к этой петельке бантик. И получается, что у нас мы видим и внутреннюю часть бантика, и наружную. Ну, я надеюсь, понятно объяснила. И так мы делаем с двумя коробками, с двумя подарками. Вот так. И, в общем-то, весь камин мы обвели. Внутри чуть-чуть еще там дорабатываем эти мелкие детали, обрисовываем деревяшечки. По огню, посмотрите, я буду рисовать вообще только красками. То есть нам даже нет смысла туда этим самым линером лезть, иначе там получится черное, грязное, такое некрасивое. Поэтому все, ставите мне сейчас шестерки, да? Это будет значить, что вы обвели весь камин, и впереди нам нужно будет обвести надпись. Вот. В камине сложности только, ну не сложности, а такие прям детали, это в бантиках. И смотрите на меховой вот это начало сапожка и игольчатую структуру нашего, как он называется? Украшение нашей мишуры. Вот. И все. Все остальное мы просто обводим, как нарисовали в карандаше.
Можно ли обводить черной гелькой? Проверьте, растекается ли она под акварелью и водой. Если нет, то можно. Если растекается, то сначала акварель, потом ручка. У меня нет линера, я сначала красками, потом черной ручкой. Все верно. Можно ли добавить свои детали? Можно, только смотрите, чтобы не было перебора. Тут и так достаточно много деталей, может быть, куда уже и больше. Так. Короче, мне проще погуглить, что такое параллелограмм. Визуал. Не текст, а визуал, да? Ну, когда они говорят, что параллелепипед это... Ну, я так и думала. Параллелограмм, он под наклоном. Ну, то есть это разные все равно фигуры. Вот это прямоугольник. Вот это. Да. Вот это параллелограмм. Да. А вот это параллелепипед. Да. Вот так. Расходимся. Ну, то есть, как бы... Параллелограмм, четырехугольник, у которого противоположные стороны попарно параллельны. Короче, он больше на ромб похож. Типа того. Так, хорошо, смотрим дальше. Раньше вообще не умела рисовать елки мохнатости, а за эти 4 урока натренировалась. Спасибо. На здоровье. Так. Вы прям такими умными словами пишете прямоугольник, частный случай параллелограмма. Вот я вам честно скажу, мне в мои почти 30 эта информация уже не нужна. Мне главное визуально понимать, как он выглядит. А уже кто там, какой частный случай? Вообще, на самом деле, не понимаю, зачем в школе учить так много этих правил, которые потом в жизни не пригодятся. Рисовать люблю, но геометрию нет. Смешно. Ну, на самом деле в рисовании много геометрии. Ну, прям много. Особенно если брать в расчет какое-нибудь построение, перспективу, то прям много геометрии. Просто, может быть, без умных фраз и сложных правил, но в целом, да, вот именно построение, как бы это и есть сплошная геометрия. Так, у нас дома камин. Приятно рисовать в объятиях камина. Ого, как вы еще красиво пишете про объятия камина. Так, жду от вас 6. Это будет значит, что вы обвели весь рисуночек. Угу. Так. Я рисую с мамой и братом. Отличная компания. Всем привет. Ты ведь сегодня запаслась водой? Да, я стакан воды уже выпила, у меня здесь есть кружка воды, а еще мне целую банку воды принесли буквально. Я уже смеюсь, короче, здесь скоро нужно будет краник делать специально с питьевой водой сразу, что мне сегодня буквально вот целую поставили бутылку воды. Так, давайте 6. Шестерочки. У меня такое какое-то настроение русское народное. Там был вопрос, если уже купила курсы, могут ли они пойти в зачет клуба? Ирина Кузнецова, мы ответим в конце на этот вопрос, но в общем и целом там есть своя система. Мы вам расскажем, ну, точнее, Сергей вам расскажет в конце урока. Алиса пишет, я живу на Кипре. Отлично живете, рисуйте, вот хоть каждый день. У вас там столько красоты цветущей даже в декабре. Прям, Отлично, вижу 6, да, уже начинаете спрашивать про надпись, все верно, сейчас у нас будет этап с надписью.
Есть ли разница использовать линер поверх краски или под? Разница только в том, течет у вас линер или нет. Мне удобнее рисовать сначала линером, потому что я так четко очерчиваю себе границы. И плюс, если на ходу где-то в путешествиях рисовать, то проще сначала сделать быструю графическую зарисовку, потому что в скетче есть такой момент, что даже без краски картинка должна выглядеть законченной, да, она уже должна смотреться как картинка. То есть мы ее должны сделать штриховкой, линером уже объемной и интересной. Если там не хватит времени на раскраску или вообще не будет хотеться раскрашивать, все равно уже должно быть понятно, что, где, как объемно. Поэтому я больше люблю сначала линер, потом акварель. Хорошо. Пара шестерок и погнали дальше. Это последний урок, Дарья? Да, нашего бесплатного марафона. Это последний урок. Мы сегодня с вами рисуем уже 4-ю открыточку, 4-й прекрасный скетч, но ни в коем случае не расстраивайтесь, это не конец, и мы вам в конце расскажем про наш клуб «Всем арт», где можно продолжить с нами рисовать и получать от жизни удовольствие, и при том рисовать невероятное количество классных скетчей, вообще не ограничено. Так что чуть-чуть потерпите, сейчас все расскажу. У меня линер течет, я в режиме ожидания. Очень правильный подход. Лучше подождать, не спешить. Хорошо, вижу, уже пошли вопросы про надпись. Да, счастливого Рождества мы тоже с вами обводим линером. Смотрите сразу, да, аккуратненько обводим. Можно сделать толщинки на надписи, чтобы у нас получилось красиво, объемненько. Посмотрите внимательно. Убираем весь лишний грифель, нам он уже как бы и не нужен. Вот. И я прорисовываю в каждой буковке толщинки, небольшие. Помните по первому уроку, что если рисуем толщинку, то желательно в каждой букве по чуть-чуть. Нельзя 3 буквы с толщиной, 2 буквы по краям без толщины. Это будет смотреться странно. Поэтому чуть-чуть делаем толщинку по каждой буковке. Ну и смотрите, если буквы повторяются, то пусть в них и толщины повторяются, чтобы не было какой-то такой несоразмерности. Вот. Обвожу надпись. Вы можете тоже обводить и ставить семерочку. Это будет значить, что мы с вами готовы раскрашивать наш классный скетч. Полетели семерочку. Угу. Спрашивают, можно ли надпись красным? Ну, вообще можно, да, у нас не будет никакого фона, поэтому да, можно. Вот как-то так. Семерочки. И будем красить. Ребят, запись будет. Пишите, я рисую с вами в ТикТоке. Здорово. Когда будет следующий бесплатный марафон?